Пейджер, до дома доберусь сегодня, 2-3 буквы покажи мне текстом. Давай на почту забежим, я просто рилсы распечатал, надо друзьям отправить. Вселенная, скажи, я в нужном направлении двигаюсь? Да, благодарю. Так, сейчас я посмотрю, куда идти. Влюбленные, идем налево. Ой, кстати, ты слышал, новый трек недавно дропнули, называется «Позвони мне, позвони», ничего не ловит ради бога, сейчас включите. Ну, вон вроде наш такси, сейчас подожди, я по пейджеру свяжусь, скажу. Так, это у нас 5-й дом, ага, дом тут, мне не на север. Маринке же день рождения, сейчас подожди, поздравлю. Алло, Марин, Марин, слышно? Туда, что ли? Господи. Колесница. Нам надо коней ловить. Повозка.